Спасибо Кирова, а можно, вас... Короткую историю, давайте вот как да, все было. Рассказы, ну. Приехал к волонтерам к нашим э, Ванисполковым, там был Кирилл. Он принес деньги солдатам и их польщанам, защитникам и письмо. Написал, письме написал, возвращайтесь целыми и здоровыми. Ну и нарисовал такую там картинку, где рас... ну, украинская армия, да, русские самолеты, русские танки. И вот все как бы мы решили вот на этой почитал весь наш взвод второй доблестный, доблестный вторая, рот, рота. Вторая рота. Да. Вот мы сделали Кириллу вот такую вот фотографию общую нашу. Здесь и Никопольчане, и Криворожцы, ну как и бы, бы, бы и Полтава, и, и Мингород, все как бы были настроены то, что все Кириллу хотели поблагодарить хоть как-то. Ну так как мы солдаты, что мы можем, ну вот только как бы, еще молитву сделать. И, можно сказать, увольнение нам дали только из-за этого, что приехали в Киеве. Да, все знали, все командиры, все знали, что мы это... в Киеве. Все. все. Okay. Okay. Спасибо большое. Okay. Спасибо большое. Давай, Давай. Ты... Все.